Так, у нас 9 часов вечера. Сейчас на свист наши лошади будут идти. Я свистну, они сейчас будут все бежать. Вот они, прут. Никто их не гоняет, ничего. Они сами идут на свист. Ах, вы молодцы. И мы им тут картошку раздаем на ночь. Красавцы, все красавцы. Все пришли на свист с пастбища. Я их никогда не загоняю, свистнул, они подбежали. Молодцы, ешьте, ешьте. Алена всех гоняет. Ну что, любимая твоя лошадь, да, сынок? Это мой любимый жеребец. Какой? А, дикий, да? Понятно. Дикий любимый жеребец. Понятно. Вот у нас столько картошки. Целого буса мы привозим тут. За неделю им все раздаем. Вот так они. На ночь их подкармливаем. Пускай картошка сейчас лишняя осталась. Все мы скармливаем. Ваня, а что-то у тебя так подкордухи такие серьезные? Подогнали за меня. Подписчики подогнали, да? Ну что, Алена скоро будет жеребиться, видишь, как она толстая стала. Алена у нас сильная, отгоняться. Сильно она здесь вожак. Всех отгоняет. Больше Алена. Ляльки. Нет, лялька. А лялька у нас тоже советский тяжелый? Нет, лялька не советский тяжеловоз. Нет? Нет. Ну что, лошадей покормили, сейчас воды надо налить в корыто, да? Я налил. Мало, там надо еще подлить. И все, и поедем домой. Рррр. О, дерутся, дерутся. Дерутся, видишь, не поделят картошку. Ага. Ну все тогда. Угу. Все, наливаем, идем воды, едем домой.